И всем привет, ребята, еще один мобильный опыт на обновление в те Тут, короче, просто вышел какое-то обновление, я, конечно, не добылся. Возможно, добавил какие-то новые карты, что я шось, ду, такая, типа... Ну, я, конечно, не знаю, не добылся, короче, давайте... то обзор, конечно. Давайте, пожалуйста. Короче, я выбрал карту, там никакого не мало, давайте это обзор на, на новых персонажей, как добавлю. Ну, то есть, там здесь мы Так, в начинаем с путеводного. Так. Вау, який он прикольный. Вау, просто. Ну, эти вот наплечники мне нравятся, давайте я чего-то сделаю. -то. Просто такая это не эмоции, Страдательные это сидение. Ну Басквел тоже выдаю прикольно так. Сняты и хоть бам. Прикольно. Далее сладный свет. Тоже выдаю прикольные эмоции такие же. Типа срось. Тут. Так. А э, вот э, вот так вот именно летается, хоть бы э, сюда ты так вот стоят и и просто Так, ну словатный свет мне меня не нравится с путеводный я не добавляла, но добавляла я какую такую типа путеводную. я, конечно, извиняюсь, но ну у меня, конечно, вопрос, что это? Мне кажется, не кисни путеводная. Ну, путеводная по факту мы вот сменить. Это якость не а чего она? Не знаю, как ее называть, но давайте тестировать способности. Чего? Ну, ну, в принципе, звуки как путеводные, но... Мне кажется, это не путеводная. Вот она на то так. способом садить вона на то так. О, он, кстати, что-то вытащил. А, он, я, типа, я анимация. Меньше. Так. А, типа, мы в нашем може. Ну, по приколу я типа для того, чтобы схрам на это, я весьма нормальный путеводный. Типа код и нормальный. А цена обычно путеводная. Ну, например, просто, просто обычно обычный типа у нас такаут, вот, руба. Цейкость. Знаю, это страшно. Якось странно. Тут страшно. Ну, наверное, реально только страшно. какая странно, конечно. какая странно, конечно. Может, буду шоу готовить в видео? Ладно, давайте шоу добавлю я уже кого-то найду Давайте я подумаю, что добавлю. Может, какие-то новые кауты и кауты новые. Ну да, кауты добавляли, но мы их тянем потом. Ой, я случайно. Ой, блин. Спойлеры, спойлеры, спойлеры. Спойлеры, блин. Блин, а <сюс> Ну, то есть... Понял, я хотел, конечно, потом показать кауту. Хотел спочатку подавать все предметы. Ну, из предметов у нас, в принципе, ничего. вот Давайте давайте на кауту. Ну, вообще, из я извиняюсь, я хотел сказать кауты, а не кауту. Так, ну, в принципе, это стала каута. Такая уже была. Такая я не помню, но это вроде бы новая какая-то каута. Давайте давайте. А, ну, это типа из дота схоже. А, это типа я к то отель. Ну, дота и есть отель. Ну, тут типа есть типа, зал, там да, типа тут подают. Да, в Шкафчиками. А, нет, в шкафчиках вот не можно. Давайте я я вот за... так нормально? Так... А, это как-то новая карта. Мы её посмотрели. Давайте ещё всем А, это ваша вторая карта? А, да, это та. Ну в такой кальте в DOS не не было, а то сначала это означало, что, то что авторы че игры сами придумывают у карту, то есть она не из Доса. Так, кстати, тут я вот такая штука, И можно типа сходить, это нужно? Не, не можно. <плых> а вот щит. Вот. Да. Так. Давайте пойдем сюда. Ой, блин. Кто меня перекинул? какие то якийсь, наверное, чел був, який, типа, ну, справедливо, что я добавил нового персонажа, бо но я бачу, тут уже кто-то ходит, с новым персонажем. Мне кажется, его треба получать. О. Подивитесь, как я лежу. Подивитесь. Ладно. Ой, ладно пошли дальше, давайте. Ну, вот это что-то наподобие шахты, но в оригинальном досе я такой локацию не получил. Так, давайте. Требую какую-то штуку, какая-то типа света. Давайте факел. Нам. Факел вроде бы. Ну, факел что-то на света. Давайте, может, выкипануть. А, нет, свита, но просто там она другого груза. Тут шейка серьезный. А тут типа можно зайти или не? Мне кажется, не, да можно. М -м да. Там дальше. Это что? А, цен, это типа уголь. Я подумал, это же сика. А, мне кажется, это для гламбула штука, типа. Если ты станешь гламбулом, то туди. Так, следующая карта. Давайте следующая карта. Так, ну понятно, то, Покажу. Ну, понятно то, что... Ну, понятно то, что у тебя вот кого-то у тебя вот была создана разработчиками, а не Элс Пэшем. У тебя уже 52 лица, типа... С типа 50 адвертов, типа Эспрэш. Ну, это библиотека. Но это, кстати, тоже особо было слабым. Это типа садовый патэтаж, респект. За новика вот за новых персонажей ученых. Тут можно в туалет зайти. О, реально можно. Тут, конечно, ничего не интересного, но як выработать? А, все, Кишача вот тут. Вот, статья вот такие вот волны с ним можно не с ними не можно сами действовать на ну, поняли они статья фонтан прикольно прикольно конечно ну эту локацию мы не будем конечно но дивиться так как это из оригинального доза Ті, хто його вдос знає, що знаходиться на 50-й твелі, так що ми не будемо дивитися у цю карту. А ця карта якась інтересна, типа недоработана карта. Тут вот таке типа чел. здесь вон этот короче ловлять где ну короче своего вот комнату ты кайс не знаю что это за локация но мне кажется это комната лсп давай давайте подумать тут лсп и кайс пароль то это за скриншот короче давайте кто-то кто-то короче фоткать то давайте короче кто сфоткал ты успел хочу фотку я себе напомню конечно сфоткаю так тут снова элспреш игрушка спреша так тут комната шелтного создателя долса не помню как называется Тейка еще комната Тут типа комп'ютер. Кстати, на компьютере спорим, что там є, є статья иконка. Да, є. Оце якась шекун, типа просто така, якась, наверное, до Кстати, там вниз, типа, можно спутатись. Тут якийсь типа челик. Дезать не можна. А ні. туди вниз не можна. мне кажется, там, ну, там, там. Ну, короче, мы подавили все, мы подавили. А тут, кстати, типа, показаны те, эти комнаты. А, это, типа, типа, не знаю, кто это, ну ты, кто знает, кто это, на малюнку, то скажи это, напиши-то хотя бы в комментариях. Это добрый создатель, как я вроде бы знаю. Это добрый создатель от ТЛСП. Вот это не намалевано, ну, конечно, но, ну, не ну, тут, то на дорожке, на компьютере понятно, что это комната ТЛСП. И даже по игрушкам. Если в этой комнате у другого создателя тоже есть игрушки. Ну, например, скрича и сикам, Дикам тоже я о сначала счал даже будильник я вот такие вот и колобка ой а вы тут такая вот типа комната тоже я такие же самый будильник телефон тут я и вот такие вот мусорный балк правда там шесть то о кстати, не можна на дві подать да короче я бы не дивився на что происходит на дволі ведь на дволі ничего там нормального нема що можна побачити що насправді що дом вигляда такий а не он якби не дом ладно ладно ну такий от був обзор пишите в комментариях як вам И к вам такие обзор, С вами был Айзефикс. Ну то есть Феникс. И всем удачи. И всем пока.